Для египтян ништяне очень священное растение по двум причинам. Первая причина в виде папируса похожа на лучи солнца. Для египтян слава Богу, Богу солнца. А вторая причина в себе папирус по форме похож на пирамиду, на треугольник. Вот тут хорошо видно. А пирамида символичность и долголетие считается. Для изготовления папирусной бумаги возьмем себе тростника и снимаем зеленый кожуру. Конечно, смотря какого размера хотим. Если хотим большой размер, картинку, когда берем себе длину размера, как мы сказали, высота тростника достигает почти до 5-6 метров. Для египтян использовали этот час, зеленый час, для изготовления корзины, сумок, сандаль и веревки. Очень крепкая, с помощью быков тащили камни, строить дома. Нам нужна эта мягкая система. Сейчас получаем папирусную бумагу. Возьмем этот час и отрезаем на тонкие ломтики в такой форме. Но данный белый час содержит в себе много воды и сахара, поэтому она легко ломается. У нас так бумага не получается. Избавляемся от влажности с помощью молотка и скалки. Еще раз катаемся скалки, пожимаем сок. Вот после чего, как становится мягким, не ломается, как ленточки и крепкий стал, кладутся на обычную воде на 6 дней. 6 дней воды, если мы хотим светлую бумагу. А если коричневый фон, тогда больше 6 дней. 12 дней, 15 дней в воде, потемнее, вот получается коричневый. Если 6 дней в воде, получается белая оригинальная папирусная бумага. Через 6 дней или через 12 дней эти ломтики кладутся между материалами в горизонтальном и вертикальном форме. В такой форме до конца, вот вертикальным и горизонтальным. Потом эти ломтики кладутся под прессом тоже на 6 дней. Конечно, у египтян, у них тогда не было такого пресса, они использовали большие камни, блоки вместо пресса. Они вместо материала использовали шкуру животных. Итак, 6 дней воды, 6 дней под прессом, через 12 дней у нас получается вот такая светлая оригинальная папирусная бумага, очень крепкая, склеится без никакого химиката, без никакого клея, насчет сахара, который на папирусном тростнике 20% сахара, из насчет склеится. Вот после того, как получили бумагу, наши которые рисовали разные сюжеты. Вот, например, дерево жизни, дерево шаги, означает 5 периода жизни. Рождение, детство, молодость, зрелость и старость. Через них, которые всего направо, всего будущего, а которые наоборот всего мудрость. Еще есть другая версия, что всего на Венеции считается. А это календарь египетский, замес людей носились, или последний суд, для египтян мерзлоковную жизнь. Карта любви, или свадебная отрывка Тутанхамона, и жена Нахсинамона светила символ любви. Где родились сандали, Тутанхамон же на троне, каждый из них носит одну сандалу. Есть поговорка русская, два сапога пара. И самая известная картинка в нашей семьи несчастья, или мудрая жена Тутанхамона. Единственный, кто самолет в одном, прощается, любви и благополучии. Тут есть амулеты, жук, скоробей, символ богатства и здоровья, светило, символ любви, ключ жизни, благополучия, успеха и удач, пирамида долголетия, лев, сила, а птичка с крылом и с головой сокол, это символ защиты. А гуси это символ мир, дружба. У нас осталась лампочка такая, называется по-арабски картуш. Картуш это как талисман. У вас есть возможность заказать вашими такими буквами, иероглифы на любом вид картины. Каждое имя или каждая фамилия стоит 20 фунтов египетских. Плюс цена картина. Цена это каждый фунт, а вверх номер картина 80. Это стоимость картинки, а знак зодиак водолей, а плюс 20 за надпись. Тут написано Азат. Вместе сняться будет 100 фунтов египетских. У нас тут есть 12 знаков зодиака, есть рассуждение, там есть, которые прощаются, любви, благополучие, можно заказать 2 дня, можно. В общем, через 2 минуты ваш заказ будет готов. Для транспортировки даем такой тубус
и сертификат гарантии на качество воды. На таможню вам принимать закрыть. На каждом картинке есть авторский подпись, художник, который рисовал картинку, например, мистер Гамаль, мистер Хидер. А насчет краски, краски мы используем масляный, растительный гуашь, акварель, оригинал краски. Вот сейчас посмотрим. Через 5 минут парши у нас получилось. Если 6 дней, конечно, высыхает. Эта часть будет бумага, без никакого клея, без никакого химиката. Вот, пожалуйста, смотрите, у вас есть свободное время. На каждом картинке есть 2 цифры. Верхний номер картина, а красный это цена фунта, мигильскими. Можно рассчитывать доллар, евро, виза, MasterCard. И при покупке вам полагается 20% скидка. Меня зовут Амир. Если вы против обучения, пожалуйста, смотрите и выбирайте.